Здравствуйте, мы продолжаем наш эфир, и дальше мы будем говорить о легализации оружия. Вот такая вот тема, которая на самом деле в последнее время часто, достаточно часто звучит. Андрей Хаверчук в нашей студии. Здравствуйте, Андрей. Директор общественной организации Украинская стрелецкая ассоциация. Добрый вечер. Ну вот, 1 декабря еще в еще прошлом году был зарегистрирован законопроект 11.35 про напальную сброю цивильного призначения. Значит, в разработке этого законопроекта ваша организация как раз принимала активное участие. Ну да, более того, был зарегистрирован этот законопроект. Была надежда, что новая Верховная Рада, скажем, наконец-то решит этот вопрос, который уже... Более 20 лет не решается в нашей стране вопрос э, с учетом того, насколько велик в обществе запрос на безопасность. Э, более чем актуальны. Да, если посмотреть на то, что происходит на наших улицах, перестрелки и тому подобное преступление, уровень уличной преступности ну, скажем так, остается достаточно высоким. И в тех регионах, которые непосредственно ну, граничат с зоной проведения антитеррористической операции, скажем так, ну, он становится все более критическим, да, и жители нашей страны хотят безопасности не понимают, что, к сожалению, Министерство внутренних дел не может ее обеспечить. Они обращают свои взоры на оружейные магазины и хотят сами иметь возможность защищать себя, свою семью и близких себе людей. Ну, это часть людей, на самом деле, да, нельзя сказать, что все украинцы хотят. Часть напугана тем, что э, есть же информация о том, что очень много нелегального оружия в, и, и, в Киеве ее много, да, в связи да, вот да, я, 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 наверное, операцией. А, б, Позволю себе небольшую сделать ремарку, да, то есть рассказать просто, возможно, тем телезрителям, которые не в курсе, а таких, как показывают ну, наши работы, достаточно много людей, просто не знают в стране, как обстоит дело с легальным огнестрельным оружием. На самом деле в Украине более миллиона владельцев огнестрельного оружия. Это уже сейчас, возможно, даже немножко больше, потому что каждый день фактически дозвельная система МВС выдает новые дозволы на приобретение оружия на, на его ношение. Вот получается ситуация следующая, то есть фактически в Украине достаточно ну не маленький показатель людей, которые имеют оружие, но в чем, скажем, беда этих людей? фактически сфера ну, оборота оружия его ношение, использование, все-все-все фактически регулируется э, под законными актами. Нет как закона. Правило, нет закона, да. Как правило, это инструкции Министерства внутренних дел, там 622 например, э, и так далее. То есть получается, что… Э, один человек фактически может одномоментно изменить правила игры для 46-миллионной страны. Да? То есть могут завтра выйти изменения, запретить такой вид оружия, разрешить другой вид оружия. И все это прерогатива на сегодняшний момент министра внутренних дел. Мы как раз выступаем за то, чтобы был принят закон, который урегулировал бы все эти вопросы, который был бы принят большинством Верховной Рады и, соответственно, учитывал ну, позицию общества на сегодняшний момент. К сожалению, это не происходит. То есть уже более 15 раз пытались Верховную Раду подавать законопроект, это за всю историю, начиная там, с 90-х годов и до сегодняшнего дня. Фактически сего, с, на сегодняшний день в Верховной Раде зарегистрировано два законопроекта об оружии. Это наш законопроект и э, законопроект, который подготовили э, там большая группа депутатов э, в... Часть э, свободы, фракция э, радикальной партии, вот то есть, альтернативный нашему там есть еще один законопроект. Но он точно так не рассматривается. То есть, фактически, мы, мы сегодня видим, что, э, ну скажем так, э, в Верховной Раде вопрос. Э, э, вернее решение вопроса огнестрельного оружия, оно затягивается и откладывается, ну, то есть принятие этого простого mm -hmm. решения. То есть фактически можно говорить о том, что на сегодняшний момент отсутствует политическая воля у руководства Украины решать этот вопрос. Они ä, приводят какие-то ну, нелепые аргументы, у нас в обществе идет псевдо то есть получается обсуждают э, тему огнестрельного оружия люди которые либо далеки от этого которые вообще не владеют ну, вопросом э, вот и они пытаются какие-то аргументировать свою точку зрения хотя на самом деле э, ну как бы ситуация следующая во всем мире э, ну это, это этот вопрос интересует же не только Украину, да, есть много стран. Не нужно придумывать велосипед. Проводились исследования серьезные в Гарварде, да, то есть. Есть исследования. Да, фактически доказано, что количество огнестрельного оружия, которое находится у легальных граждан, оно не увеличивает количество убийств. Да. На самом деле зависимость следующая. Чем больше легальных стволов у населения, тем меньше уличная преступность. Эта закономерность существует по всему миру. Не существует закономерности, что чем больше оружия легального в стране, тем больше уровень преступности. Это неправда как раз существует обратная зависимость. Эта зависимость, она характерна как для России, так и для Люксембурга. То есть, не нужно говорить, что у украинцев другая ментальность, у нас нет культуры оружия, украинцы не готовы. Не сейчас, через два года или в следующем году все это на самом деле ну, неправда. Ну, вот. это вот такие аргументы, да? Ну, вот законопроект, который 11.35, да, о котором мы говорим, он регулирует, значит, о том, у кого может быть право на оружие, какая доступность, да, еди, единая лицензия на это все дело, и даже производство, продажа, разработки огнестрельного оружия да, разных смотрите, образцов. Ну, то, то есть, что мы хотели добиться э, законо, за законопроектом 11.35? Значит, первое, убрать э, такое позорное явление, как… Э, институт наградного оружия. Да? То есть у нас есть у нас республика, но у нас есть граждане более привилегионные, чем остальные. Да? То есть может человека министр обороны, президент, не знаю, министр внутренних дел наградить пистолетом. Это все прекрасно, но получается есть Группа людей в стране, которые награждены оружием, краткоствольными пистолетами боевыми, всем остальным гражданам они, ну, их нельзя приобретать и фактически это оружие является недоступным для большинства. Награждены народа. это значит, что не проходили каких-то проверок, обучения? Как есть, есть, есть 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 приказы, ну, ведомственные приказы там Министерства обороны, Министерства внутренних дел, они регламентируют вот этот вот порядок награждения. По сути наградили, например, Мустан, да, вот этот руфер. Угу. Да, да, да. Наградили да. У, у, допустим. У Кузьмука, по-моему, более 20 пистолетов или 10 пистолетов, он как-то сам хвастался. Вот, то есть, понимаете, какая здесь логика? Но это, мы считаем это неправильно. То есть должно быть э, либо запрещено для всех. Mm -hmm либо доступно для всех. То есть ну, это, это нормально. Это Но при... доступно это не значит, что пришел и купил в магазине, да, да, да. То есть, вот есть это, это, это понимали, второе, что, что, там чтобы все люди понимали, что вот часто используют такой оборот, свободная продажа оружия. Свободная продажа оружия не существует. В супермаркет. Ну, может быть, я не знаю, в Сомали, может быть, в ДНР там. Но они тоже борются вот, с незаконным оборотом оружия. Не, ну нет такого. То есть мы не выступаем за свободную продажу оружия. Мы хотим, чтобы оружие могли приобретать граждане Украины, которые э, не имеют проблем с законом и не, не имеет проблем с психикой. Да? То есть э, им нужно подтвердить свою дееспособность и отсутствие проблем с криминалитетом. Все, пожалуйста, покупай. То есть гражданин, не пораженный в правах, нормальный, здоровый, который может, ну не знаю, там, которого могут призвать в армию, и, и, и он готов защищать это, ну как бы, родину и... и... В любой момент вот то есть в любом случае это проверка то есть это не люди которые не имеют проблем с криминалом и не имеют проблем с скажем так с заболеваниями там, психологического характера дальше сама процедура приобретения на сегодняшний момент она ну знаете такая совковая присовковая то есть ты идешь Берешь бумажку, потом ее относишь, тебе выдают следующую. Ты идешь в магазин, от этой бумажки отрезают. Это я реально рассказываю, как это работает. Mm -hmm. То есть вам выдают дозвил на предбаня, он состоит из трех частей, одну часть оставляет. Ну, то есть это технология, э, наверное конца 19 века против фальшивомонетчиков такая, может быть, и срабатывала. Да? То есть, там, кусочки э, этого документа отрезаются, оставляются в разных местах. То есть, ну, мы живем в 21 веке, везде работают базы данных, и мы вот выписали свой закон таким образом, чтобы сделать его максимально удобным для покупателя. Да? То есть для человека, который решил купить. Мы убеждены, что это должно быть просто и Государство и продавец, они совместно должны нести затраты да, по определению, можно ли этому человеку э, покупать оружие, или существует какой-то мотивированный запрет да, по решению суда. Поэтому у нас схема такая, человек приходит в магазин, магазин, как ну, аналогичная схема, например, у нотариуса, да, частные нотариусы имеют доступ к базам данных движимого недвижимого имущества. Вот точно такой доступ к базам данных по запретам гражданам иметь оружие. Фактически это базы данных МВС и базы данных Министерства здравоохранения, где у них должно ну, предполагается, что они будут вести. То есть мы мы фактически там онлайн получаем эту информацию. Человек может вот уйти из магазина с... ну, это такие технологии для ну это не такие технологии, это ну как бы работает из нашего сегодняшнего реальности. Слушайте, да? ну нотариусы частные в каких-то даже маленьких населенных пунктах, они имеют доступ к базам по недвижимости. Почему магазин не может иметь А может, обычный человек, который раньше не был связан с криминалитетом, не, не а, совершал да. никаких преступлений, психологически здоров, ну вот, значит, у него план отомстить, не знаю, любовнику супруге или что-то еще, и он решает пойти купить значит, оружие, хотя в базах данных МВС и Минздрава его нет. Что вот как? Ну, смотрите, если у человека есть твердое желание не дай бог, кого-то убить, он его реализует не обязательно с помощью огнестрельного оружия. Есть масса других способов. Это первое. Ну, например, самое популярное убийство, орудие убийства в Украине – это кухонный нож. Вот. Но мы же не запрещаем кухонные ножи, и даже если кто-то их приобретает в магазине, ну, люди, Разрешите, люди, да? которые рядом, они, в принципе, воспринимают этого человека нормально. Они же никто не думает, ой, он сейчас пойдет кого-то зарежет. Ну, это так, такой момент. А на самом деле, а на самом опция. деле статистика э, украинская. Мы делали запрос вот в Министерство внутренних дел и спросили: э, скажите, пожалуйста, сколько было совершено тяжких преступлений? То есть мы, мы говорили даже не о убийствах, а о угу. тяжких преступлениях. Это немножко ну, понятие шире, то есть оно включает там э, увечья и, и, и так далее, э, вот э, и тому подобное. И э, Министерство внутренних дел э, прислало ответ: э, э, легальное оружие использовалась, по-моему, за за 3 года, то есть на, на фоне 10 тысяч там, вот, или 13 тысяч тяжелых, преступ... тяжких преступлений, э, оно использовалось 136 раз. То есть это 0,03%. То есть фактически э, это даже ни, ниже каких-то статистических погрешностей. То есть человек, законопослушный гражданин, последнее, что он будет использовать в случае, там, если он вдруг угу. решит делать преступление, будет его оружие. Потому что... Э, ну преступника легко найти легко тогда, найти, тогда да, конечно. по его оружию вот конечно. собственника, кто, кто совершил преступление. Причем это опять же эта статистика, она не только для Украины, угу. это общемировая и, знаете. Ну у нас часто вот начинают придумывать проблемы, э, вернее даже не проблема, а отговорки, э, вместо того, чтобы просто взять и сделать. Потому что, знаете, это звучит вот сразу, если в этом не разбираться, ну, это звучит на самом деле легализация оружия. И ты думаешь, Боже мой, тут и так значит полно оружия, говорят перестрелки, значит в Киеве нет, в центре в, могут вопрос. быть перестрелки э, э, с какого оружия? А вы еще Оружие хотите легализовать нелег так. нелегального, понимаете? Ну, да. э, вот э, опять же количество нелегального оружия вы выросла во много раз, ну, это, это все, даже МВС это признает. Есть конфликт, пытаются его вести оттуда всеми правдами и неправдами. Похожая просто ситуация была в Молдове. Страна очень похожая, постсоветская, рядом с нами, Вот темперамент еще более южный. У них закон про оружие уже более 10 лет. Почему они его приняли, схожая была ситуация. То есть у них был Приднестровский конфликт, тоже в стране было много нелегального оружия. Они пошли на этот шаг, они разрешили гражданам покупать оружие легально. Уровень преступности снизился у них. То есть фактически у них не было даже такого разгула в 90-е, как у нас, да, за счет того, что. Ну, одним из факторов была как бы, доступность легального оружия. Вот. То есть у них, кстати, если вы помните, были политические кризисы, парламентский кризис, тоже штурмом брали там, парламент, но тем не менее никто ни в кого не стрелял, кстати, в отличие от нас. Вот. И погибших там не было. То есть, ну, оружие дисциплинирует, и на самом деле, я думаю, что после Майдана очень многие люди поменяли свое отношение Потому что если бы э, этот закон был принят раньше, то, возможно, не было, ну, не было бы такой развязки. Ну тогда та действующая власть, наверное, побоялась да. подавать такие приказы. Но... Ну, тяжело об этом говорить. В любом случае, мы должны четко говорить о том, что на сегодняшний момент э, ситуация, которая сложилась с оборотом легального оружия в стране, э, ну, она не, не соответствует э, вызовам вызовом сегодняшнего времени, Они, она не решает ни, ни один из вопросов безопасности, который, на который сейчас есть большой запрос и который в обществе, в принципе, не решается. Она создает монополию на принятие решения в этой сфере фактически одному человеку, министру внутренних дел. У нас существует вот этот вот позорный институт наградного оружия, при том, что всем остальным гражданам владеть, таким же оружием запрещено. У нас сама вот дозверная система МВС, я говорю, она очень архаична и неэффективна. Ну то есть это очевидно. Да? То есть нужно регулировать эти вопросы. Но вот вы говорите свои аргументы. В принципе, да, я склонна, я склонна согласиться с вами. Но вот вот скажите, кто в парламенте, да, то есть в органе, который, собственно, с этим законопроектом может, его, может за него проголосовать, да, и там уже значит, на подписание ну, отправить выше. Но вот кто, кто, есть ли лоббисты, хоть один человек из народных депутатов, который согласен также с вашими аргументами, согласен с тем, что Украине необходим такой закон? Смотрите, э -э ну, по Постараюсь как расширенно ответить на этот вопрос. В парламенте и прошлого созыва и этого созыва есть представители политических сил, которые заявляли о том, что принятие этого закона необходимо. Правый сектор об этом говорил, когда шел на выборы, и Свобода декларировала тоже этот этот пункт как обязательство перед выборцами. Вот. Остальные политические силы, то есть, например, если мы говорим о блоке Петра Порошенко, о Народном фронте, о других, они имеют в своих рядах как людей, которые поддерживают эту идею, так и людей, которые являются противниками, ну, скажем так, этой идеи, скажем, урегулирования оборота оружия, что для меня на самом деле является странным. Ну, как вот видите, вы журналист, я вам за 10 минут коротко, тезисно объяснил суть вопроса вы говорите да в принципе все логично я еще до этого Но, с вами общалась, еще не да, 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 по этому поводу слушала разные мнения да, поэтому в вот, да, по верховной выслушал... раде на самом деле ситуация где-то похожая потому что часто ну вот последнее время были ситуации когда э, когда народный депутат э, говорит я за то чтобы оружие можно было э, Могло легальное оружие могли использовать только э, представители МВС или других вооруженных законных структур. Ну, у как бы этого господина потом спрашивают. «А вы в курсе, что, ну, например, вы повторили слова Гиммлера, он сразу так напрягается. То есть, ну, как правило, просто тоталитарные режимы ограничивают право граждан на владение оружием и в этом ну, близнецы братья будут и нацисты и коммунисты то есть тоталитарный режим они очень очень не любят когда Общество состоит из вооруженных граждан. Вот у нас осталось буквально три минуты. Я хочу, чтобы вы еще прокомментировали вот такое значит, событие о том, что Верховная Рада планирует выдавать оружие чиновникам, которые находятся в зоне антитеррористической операции. За проект закона о дополнительных таких мероприятиях насчет, я перевожу просто на ходу, что до забеспечения индивидуальной безопасности осиб, которые выполняют обовязки в межах территории, на которые введен воинский стан, або проводится антитеррористическая операция. Значит, за это проголосовали в первом чтении 233 народных депутата. И, в общем-то, если посмотреть момент, с момента регистрации этого законопроекта в парламенте, вот к моменту, когда его, за него проголосовали в первом чтении, прошло двое суток. То есть, очень быстро. Вот автор этого проекта, господин Пашинский, который возглавляет комитет по обороне, Почему вот так быстро рассмотрелся вопрос о предоставлении оружия чиновникам? Ну, смотрите, это опять же, тут, вот часто спрашивают, есть ли у нас в стране право на оружие, да? То есть, ну, вот формально оно есть, есть инструкция, любой человек может купить там какие-то виды оружия. Но по сути у нас не действует, ну, у нас нет права на оружие, у нас не право на оружие, у нас привилегия, да? Вот там министр внутренних дел дал населению Украины, вот такие права, потом вот они решают посадовцам э, дать другие права, журналистам третьи, а тем, кого наградят четвертые. Ну, мне кажется, что все-таки если у нас в Конституции написано, что мы республика и правовое государство, это не это неправильный путь. Не нужно, э, почему чиновник должен иметь больше прав, чем я, да? Я не понимаю. То есть у нас зона антитеррористической операции, где заканчивается? Вот, например, в Одессе или в Харькове звучат взрывы, да. То есть действуют какие-то диверсионные группы. Ну то есть опасность, и, опасность не опас, только опасность, в зоне АТО. Да, опасность не только в зоне АТО. Опасность у нас ну, в нашем тылу и дать людям возможность нормально себя защищать, потому что на самом деле наш закон, кроме как вот этой инструкции, которая регулирует, еще очень большая тема это право ну право применения этого оружия, да, то есть фактически вы можете сейчас его применить, но скорее всего вас посадят mm -hmm. в тюрьму. Даже если вы. Даже реально если вы. Защищали да, свою то есть жизнь, вот, жизнь своей использование семьи... там. Э скажем так, из, нужны изменения и в криминальный кодекс, и в криминально-процессуальный. То есть они все в принципе в этом законопроекте предусмотрены для того, чтобы человек у себя дома э, на улице мог э, не только защитить себя и свою mm -hmm. жизнь, как самую большую ценность, но и близких людей. Или даже mm -hmm. просто вот. Э, людей, которые рядом мог защитить. И вот напоследок полторы минуты остается. Вы сказали, что нет политической воли для решения этого вопроса. Почему ее нет? Почему по почему нет политической воли? Смотрите, ну это я считаю, это просто страх и нежелание нежелание или может быть ну, я не знаю, э, невозможность этих людей вот, ну, делать изменения. Вот смотрите, э, почему у нас вот 3G в стране не было, да? То есть вопрос-то был смешной двух, я не знаю, или трех там, подписей под документом, да. То есть почему у нас э, до сих пор не проводятся вообще никакие реформы? Ну? Вообще Ну, то есть их нет. То есть люди, которые есть, почему... отвечают за эти вопросы, да, они не способны... Вот я, решить? я не знаю, почему. У меня, у меня складывается впечатление, что просто система власти, она настолько... Э она смотрит внутрь себя, вот, они как-то поглощены сами собой, они не видят ни, ни запроса в общество, ни, ни то, что, скажем, происходит на улицах. Они живут в каком-то своем мире, и оттуда они вещают, что вот мы контролируем, фактически недавно да, там выступал президент, что он против, он, он нужно ограничивать, нужно меньше прав, что они все контролируют. И потом вот в Киеве произошли эти трагические события, когда погибли люди. То есть погибли участники антитеррористической операции, которая там с МВД. Работниками МВД не поделили, вот там какие-то вещи. У, -у, -у, -у. То у них было то... оружие какое-то нелегальное или что там? Там вообще ну, Это нужно, это нужно это тем. спрашивать у МВС, да, какое да, оружие. Да. Это, это просто это... к вопросу тому, что они контролируют ситуацию. Mm -hmm. э, извините меня, когда 20-летние подростки э, ну, сп спецпедроздел милицейский расстреливают, то как-то ну, я сомневаюсь, в то, что МВС что-то контролирует. Спасибо вам, ну вот за столь короткое время, хотя в рамках получаса мы попытались поговорить. Конечно, основные тезисы вы дали, да, основные аргументы вы высказали. Поэтому я думаю, что у телезрителя тоже есть возможность, и даже просто, судя по вашим словам, как-то начать углубляться в эту тему, изучать ее и свое мнение иметь. Если у вас есть свое мнение и, вы, возможно, не согласны с гостем нашей студии, вы можете написать об этом или на нашей страничке в Фейсбуке, или зайти на наш сайт социально .ком, и там есть такая возможность задать вопрос в прямой эфир. Ну, вот будем тогда и слушать вас, и дальше дискуссию тут продолжать, конечно. Спасибо. Спасибо, Андрей Хаверчук, это Украинская стрелецкая ассоциация. Оставайтесь с нами, через несколько минут будет еще больше интересной информации.